Всем здравствуйте! Добро пожаловать на мой канал. У нас сегодня с утра мороз. Вышла к Филе, трава белая, вода в ее ведре замерзла. И не просто корочка сверху, а прям полностью замерзла вода в ведре. Так я и размораживала. Вот так потихоньку наступает зима. Всегда любила, когда наступала зима, а теперь ее боюсь. А до тепла еще как далеко. А у нас на этой неделе свет выключают еще больше, дольше без света. Но это не только у нас. И так смотрела, люди по другим областям рассказывают тоже. Долго без света. А я сейчас пойду готовить борщ. Хотя у меня борщ только закончился с капустой. Но мне в этот раз хочется такой насыщенный, прям бурякового цвета. Ну, если получится. Ну, или хотя бы потемнее, чем обычно. В общем, сейчас пойду готовить. Поставила уже варить. Подготовлю сейчас все для зажарки. Рики здесь со мной. Сидит на подоконнике, наблюдает. Морковку ждешь, да, Рики? Хочется морковочки. Сейчас дам тебе морковки. У нас сейчас тревога. Ну, у всех тревога. И ночью. Потому что у меня Филя разошлась. Наверное, кот забежал во двор. Пошла, выглянула. Никого нет. На кого это Филя гавкала? Но успокоилась. Это она, наверное, специально, чтобы я к ней вышла. Филя хитренькая. Зажарка у меня уже готова. Я в этот раз буряк немного взбрызнула лимонным соком. Сказали, может быть, так лучше сохранится цвет. Ну, посмотрю. Борщ пока готовится. А я пришла к Рике. На своем стульчике. Рики, смотри, у меня он вкусненькое есть. Будешь? А, Рикуша? Будешь кушать? Сейчас твою тарелочку возьму, положу тебе. Да? Пойдем? Борщ получился насыщеннее, чем обычно. Лимонный сок сделал свое дело. То обычно вот так прокипит и все, и светлеет. А это, смотрю, такой вот насыщенный цвет остается. Красивый борщик. Ну, как по мне. Хочу еще сделать салат. Отварила яйца. У меня было 2 плавленных сырка. Почистила чеснок. Сейчас все натру на терке. И будет салат готов. Салат уже сделала. Смотрю, вышло солнце. Пойду во двор. Поубираю. Отпущу Филю. Пусть побегает. Погоня. Ой, Филя. Ой. Филька, где ты там? Что, мне за тобой бежать, да? Филька, пойдем? Пойдем будем убирать. Боже мой. Что летит? Ой, господи. Филя, подожди, текай. Ой. Шла поубирать. Уже все расколотила. Наверное, этот страх не пройдет никогда. Еще такие новости страшные. Тернополь посмотрела. Дом 9-этажка с 9 по 3 этаж. Я думаю, все ж видели. И неизвестно еще сколько людей под завалами. Как это страшно. Еще и на улице холодно. Филя, я знаю, ты играть хочешь. Филечка, нет у меня настроения сегодня для игр. Не надо, Филечка, не надо. Побегай сама. Хорошо, Филька? На улице хоть и солнце, но все равно холодно. В дом зашла, не могу нагреться. Наверное, сегодня это уже нервное. Филя тоже гул услышала, то лапку вверх тянула. Смотрю сразу же, лапка вниз, головой крутит. Все помнит, что с ней было. Мы сейчас без света, но выключили его сегодня не по графику. Выключили позже, но это значит и включат тоже позже.
Сидит в окошко, выглядывает. Рикуша. А кто тебе разрешил здесь сидеть, а? Что там, Рики? Сегодня такая красивая сорока летала, с дерева на дерево перелетала. Так, аккуратно лапками, Рикушка. Твое место, твое. Садись. Садись. Нос холодный. Тебе сегодня не спится, да, Рики? Рики, а чем ты недоволен, а? Я свет включила. Что тебе надо? Что не так? А ну, рассказывай. Рики. А свет, вот эта лампочка, которая вот горит, пока нет света. Я говорила, там где-то 3,5, около 4 часов, потом она начинает тускнеть. Вот неделю так было. И вот вторая неделя, уже, наверное, часа 2,5 она горит, потом начинает тускнеть. Скоро, наверное, вообще потухнет. Вот так, лампочки. Пришел Рики спать. Успокоился, Рикуша? Ты чем-то был недоволен? Начинает уже подходить, тулиться потеплей, что было. Тоже сразу чувствует холод. Потемнело у нас. И на улице уже темнеет, и в доме. Скоро Филе уже понесу ужин. Рикушка. Все, уже дремлет. Разогреваю Филе кашу с желудочками. Добавила 1 яйцо. Любительница жареных яиц. Вкусненькая пусть будет у нее. На улице уже темно. Ой, так, кто-то мне звонит. Все, кашу разогрела. Надо идти за тарелкой. Салат, который готовила в холодильник, думаю, не буду убирать. В доме холодно. Можно и на столе оставить. Так, в общем, пошла я Филе давать ужин. А я на сегодня видео буду заканчивать. Всем большое спасибо за просмотр. Всем мирного неба. Всем пока.